Превосходен был дизайн-проект, хоть непростой был этот объект. Мудр был каждый твой совет, с тобой я увидел в конце тоннеля свет. Это было прекрасно, ты не тратил мое время напрасно. Ты сделал это так страстно, мыслить о ремонте мне теперь не опасно. Штукатурка, шпаклевка, сантехника, проводка, шпатель, дрель, отвертка, если надо было и плетка. От всего этого ты меня огородил, в мир комфортного ремонта сопроводил.